Всем привет, ребята, это я. Послушайте этот звук. Вы, наверное, думаете, что я просто покажу какой-то антистресс. Но нет, это из магнита. Да. И да, можно сделать не только из вот таких магнитов. Да. Вы можете использовать какие угодно цвета, но я перфекционист, поэтому у меня только красный и фиолетовый. Ну, можно зеленый. И оранжевый тоже. Оранжевый и красный. И зеленый и фиолетовый. Да. Ну ладно, можно и поэкспериментировать. Ну, короче, да. Ну, просто 4 каких-то вот таких. Не обязательно какой-то точный цвет, но все равно. Так будет красиво. Я думаю, так будет прикольно. Если разные цвета. И обязательно 2, а то иначе он соскочит. Видите, так нормально. А с одной не. Уже. По-вашему, это можно так делать? Они склеятся, и вот не очень неудобно. Да. По-моему, классно получилось. Я не знаю, где это можно купить. Или просто не помню. Я думаю, то, что у кого есть магнит, они могут повторить. Или просто зайдите в магазин игрушек и купите магнит. У которых разные формы, в том числе и ромб. Можете попробовать. Это реально работает. Еще раз послушайте это. По-моему, класс. Да. Вот вам идея, что можно сделать с магнитами, если у вас они есть. Да.